появляются бобры. Собака психует. Чувствует их запах. Еще одно дерево начал грызть. Столько деревьев повалил. Вот здесь тоже повалил недавно. Там головешки валяются уже спасенные по всему пруду. И вода постоянно мутная. Вот тут у нее ходы. Там вон дерево поваленное. Здоровое. Нагрыз себе на две жизни. Одна домушка навалила он здесь. Вторая домушка. Да чё, собака у меня нервничает. Видимо, тут бобровой струёй все помечено. Он навалил. Аж зубами тут разгребает все. Они. Сухие. У нее еще где-то дыры были. В общем, тут он и живет. Здесь вот он припас. Обычно их пугает. Хвостом бьет по воде. Даже меня не боится. Я же видел, как он тут плавал. Вот тут кругом палки. Вот дыра. Уходит в воду. И так вот по всему берегу. Он навален. Такие стружки. Больше моего пальца. Вот это. Что взять? Да. Какие же у него зубы, можно представить. Хреначит он тут ночью. Блин, навалил, а. Один бурелом кругом. И как будто напилил еще на полене вон там. Ох, а там вообще завал. А мы когда-то здесь купались. Вот у него здесь тропинка. Выходит он сюда. Деревья пилить. Собака вон там роет. Чувствует, что он рядом где-то. Ну, как бревнышки напилил. Как пилой. Походу он тут не один живет. Да, серый. Да хрена их тут. Развелось.
сравним с моей ногой. Сильно завалил такую. Подъезжаю сейчас на мотоциклете, вон из того поворота, еду тихонько, а вот здесь вот в кустах, вот около пруда, стоит лось и веточки щиплет. Я остановился, он на меня внимания не обращает. Пока фотоаппарат доставал, потихоньку пошел в кусты. Собаки его увидели и с лаем за ним почесали. Лось такой некрупный, наверное, годовалый. И упороли вот туда, за пруд в лес. Короче, минут 20 их не было. Я уж свистеть их начал. Сначала кобель вернулся, весь запыхался. А потом сучка вон вернулась. Тоже в пруду купалась. Слюни текут. Вот это здорово. Бывает же такое. И до меня было 50 метров. И мне видит он ни хрена. Да. Здорово, красавец, конечно, такой. Молоденький. И собаки молодцы. Тут же сработали. Такой вот бывает. Да, вот в этих кустах вот он был. Уже темно становится, ничего нам не видно. Комарья зажрала.